Всем привет, ребята, и с вами снова я, Катя, и сейчас мы едем на экскурсию в дельфинарий и кататься на катере. Сегодня уже вторник, а приехали мы в воскресенье. Вот так вот. Здесь мы уже ждем, когда за нами приедет автобус. Но уже в следующих кадрах начнется представление с дельфинария. Приятного просмотра. Потому что удивительные, потому что талантливые. Это настоящая команда. А команда не может без тренера. Итак, прошу. Отлично. Ну что, друзья, давайте знакомиться. Позвольте представить мастер спорта, удивительный артист Юрий. Кстати, он обожает аплодисменты. Вот. Так, это у нас серьезный артист с современным подходом Миша. Наше дарование, звезда Макс, а это Нютыч. Необычный артист с необычным именем. Их друг и тренер Вера Маринченко. Ну что, друзья, все готовы? Нам уже не терпится показать вам удивительное представление. И поверьте, мы удивлять умеем. Самое интересное, все, что вы сейчас будете наблюдать, это, конечно же, тренировки. Но через игру. Вот так. Чтобы интересно было. Отлично. Юрий, класс. Нютыч. Опа. Еще неплохо. Класс. Ну что, теперь немного самого настоящего мастерства от Макса. Так. Продолжим. Опа. Хорошо, есть. Вот так. Макс. Класс. Ну что, и высший пилотаж. Нютыч. Зажигай. Вот. Оцените. Браво. Вот так мы играем, да? Вот так мы тренируемся. Ну, и самое главное, не забывайте после любой тренировки отдыхать. Правильно отдыхать. Юрика, покажи, как нужно отдыхать, как в беге. Вот. Все. Просто ничего не делайте, не напрягайтесь. Гуляйте. Понадобились, что ли. Ну и можете гулять в хорошей компании. Обязательно с хорошим настроением. Приветствуют черноморские дельфины Афалины. Ну что, друзья, вот и пришло время познакомиться поближе. Будем знакомы, наши удивительные артисты. Знакомьтесь, Боня! Грант! Их друг и тренер Степан Оськин! Знакомьтесь, Ян! Друг и тренер Дарья Цветкова! Когда волна с дельфином заодно, ты видишь ощущение свободы. Запомни главное, каждому дано достойная гармония с природой. Браво! Один мудрый человек когда-то сказал: не бывает старых людей, бывают просто повзрослевшие дети. А дельфины — это те еще дети. Любимая их игра — это, конечно, игра в мяч. Играем!
Яна, отлично. Да, они действительно обожают играть. Игра для них это все. Хороший пример. Продолжим. Вдруг веселый мальчик мой, всюду он со мной. Раз, два, три, четыре, пять. Хорошо мне с ним играть. Повыше! Вот так, есть! Но неустойчивость. Ищите в жизни его настойчиво. Баланс — это маленькое затишье, которое в жизни не будет лишним. Вот дельфины на волне. Неплохо. С теплым приветом из Котлебеля. Боня, Грант и Ян. Хорошо. Так, еще разочек. Нормально. Ну что, отдельный персональный привет от Яна. Вот так. Неплохо. Ну и еще разочек. Есть! Класс! Ну что скажем, как вы... Поднимайте планочку повыше, потому что цель — это повод стать намного сильнее. Есть! Браво! Да, они действительно могут подарить много ярких эмоций. Это далеко не все подарки, сюрпризы, которые мы приготовили. Есть еще один. Я думаю, что многие присутствующие не слышали, как поют дельфины. Хотите послушать? Да? Ребят, вы споете для нас? Что скажете? Да, споем, да. Нормально. Так, ну что, если серьезно, друзья, позвольте представить... Что это говорю? Что это? Позвольте представить хвост или что это? Алло, Боня! Что это такое? В чем дело? Боня! Что? Понятно. Мы артисты, мы без аплодисментов не поем. Ну, это другое дело. А вот теперь внимание.
что, поехали. Чтобы не сказать. Куда? Что это? О! Нормально. Ну а здесь мы уже идем кататься на катере. Спойлер, мне очень-очень понравилось. И пока мы здесь плывем, я вам расскажу, что мы находимся вот в этом видео в городе Коктебель. Это тоже город в Крыму. Здесь очень нам понравилось. Мы здесь ходили на пляж, в дельфинарий, катались на катере. Это была как экскурсия от нашего пансионата Азовский. Вот, мне очень-очень здесь понравилось. Расположился небольшой поселок Орджоникидзе. Не обращайте внимания, это говорит сейчас экскурсовод. Во времена Советского Союза поселок был закрытого типа из-за того, что на его территории находился военный завод «Гидрофрипорт». После развала Союза завод закрыли, оборудовав Колома, что в переводе «прыжок дикой козы». За ним расположилась бухта двухъякорная, мыс Святого Ильи и Вят. Если есть молодожены на борту, можем оставить. Загадываем желание. Бросаем об любую из стенок, об правую, об левую, без разницы. Ну а здесь мы начинаем плыть через золотые ворота. Они мне очень понравились. И в них нужно, когда кидаешь монеточку, нужно кидать монетки. И нужно, чтобы они как бы сталкивались со скалой, вот с этими золотыми воротами. И когда она бьется об скалы, нужно загадывать желание. Но у нас, к сожалению, монеток не было, так что, к сожалению, мы желание, конечно же, загадали, но без монетки. Успели загадать желание? Загадали. Ну а чтобы ваше желание исполнилось, нужно нырнуть и достать свои монеты. Ну а здесь мы пришли на пляж на Черное море и буквально вот на часик, чтобы отдохнуть. И также я купила себе вот такой вот смузи. Идешь? Ребят, спасибо большое вам за просмотр этого видео. Простите, пожалуйста, что я не могу с вами вживую разговаривать, а все записываю, потому что везде много людей. Поэтому, к сожалению, вот так вот сегодня получается. То есть сегодня у нас уже второй день полный нахождения. Но, можно сказать, мы уже 2,5 дня здесь находимся. И через 2,5 дня мы уже уезжаем. То есть мы уже здесь половину. И я обязательно вам постараюсь хотя бы завтра, возможно, еще какой-нибудь влог снять, показать вам еще территорию отеля. Ну, в принципе, вот посмотрите, какая вертелка. Вот, простите, пожалуйста, что я не могу с вами вживую разговаривать. Видео тоже здесь интернет плохой, монтировать не могу, могу только звонить кому-то по телефону, то есть интернет плохой. Вот, так что вот так. Мы сегодня ездили в дельфинарий, катались на катере и ходили еще на пляж. Там я купила себе смузи. Вот, и вообще, как вы видите, сейчас я вам покажу, как я обгорела. Просто, это какой-то ужас. Вот прошло 2 дня. Видите? Вот так, видите, меняется. Здесь вот обычная кожа, как у меня была, здесь красная. И просто я вся обгорела, у меня все плечи загорели, ноги тоже загорели, видите? А сейчас я хочу вам еще поподробнее показать вообще. Нам еще давали с собой сухие пайки, так как мы из отеля уезжали, там всегда на экскурсии дают сухие пайки. Я вам сейчас покажу, что вообще у нас в номере здесь из еды, как у нас тут сейчас обстановочка состоит. Смотрите, какие мои ноги сгоревшие. Так, ну покажу вам, что у нас есть здесь из еды. Из еды у нас в номере... так, это пустая бутылка. Вот вода немного, пиво стакан, чипсики. Сейчас здесь вот у нас тоже в чайнике немного воды, вроде как есть.
Давайте я вам покажу, что у нас лежит в нашем холодильнике. Таблеточки, пиво. Оно здесь бесплатное, поэтому... И лимонад с мороженым тоже бесплатно, и вино. Вот это лимонад бутылка, виноград, рыба. Это нам в сухом пайке давали соки, сосиски, булочки, персики, там огурцы, вот такие конфетки. И вот такой вот паштет. 3 штуки, потому что папа свою съел. Все на 4, так как едем вчетвером. Вот. Ну, как-то вот так. Здесь у нас все, в принципе, нормально. Вот такая вот обстановочка. Родители сейчас ушли гулять с сестрой, а я осталась в номере. Давайте я вам еще покажу, как я вот здесь разложила. Здесь лампа у нас есть, но я ей не пользуюсь. Это моя тумбочка. Здесь у меня стоит крем после загара, расческа моя, ножницы, салфетку я не выбросила, стаканчики из-под лимонада, там зарядники лежат на зеркале, и вот моя тумба. Тумба-юмба. Здесь у меня крабик, который я ни разу не заделывала. Штатив. Моя новая книга. У меня вот такая вот книга. Уильям Шекспир, Ромео и Джульетта, Оттелло. Дезодорант, еще одна расческа, она у меня в сумке хранится. 2 вот этих батончика, которые я в дороге не съела. Вот они, кстати, испортились, их, наверное, надо в холодильник. Клюквенный вишний мед и яблоко с корицей. Влажные салфетки еще одни и косметичка. Косметика вообще здесь не пользуюсь, потому что, ну, невозможно. Вот. Здесь полочка родителей. Не знаю, тут что-то лежит, нет? Нет, ничего тут не лежит. Тут у нас мишки Барни. Там тоже, наверное, ничего не лежит. Пляжная сумочка, всякие круги, матрасики, столик. Вид. И да, здесь ничего не лежит, только я сложила. Ну, вот так номер. И туалет. Ну, я вам по 150 раз уже номер показываю. Вот такой туалетик. Вот здесь у нас тоже всякие баночки, скляночки, туалетная бумага, эти ватные диски, мицеллярная вода. У нас вот такие есть флакончики дорожные. А здесь у нас крем для тела, для всех подойдет. А здесь вот немного моего крема для лица. Ну и мыло, всякие штучки-дрючки. В общем-то, вот так. Ребят, пока нету моих родителей, хотела бы вам рассказать, как мы все-таки ехали. Ну, во-первых, это было очень трудно. Мы выехали в 6 утра, в субботу. Первые 3 часа было все нормально, в принципе, я не уставала. Мы остановились сходить в туалет часов в 9. Потом начался ужас уже, потом становилось жарко, было очень трудно. Вот, потом мы попали в ужасную ситуацию. Нас навигатор завел в какое-то странное вообще место, я вообще не поняла. Во-первых, там нет ни связи, интернета подавно там нет, даже нет связи, нету ближайших заправок, а у нас машина, нам нужно было уже заправляться, а заправок ближайших не было. Даже населенных пунктов ближайших не было. Самое ужасное то, что дорога была вся в ямах, и мы так вот ехали. Это был ужас. Это ужас длился около часа. По итогу мы выехали на трассу и нашли какую-то странную заправку. Я не помню, что это за заправка. Не Атан, какая-то странная, какая-то фиговая заправка. В принципе, бензин более-менее, мы заправились. Потом началась жара. Реальная жара. Я обтиралась салфетками. Вот. Потом мы ехали нормально, в принципе. Потом начались потихонечку платные дороги. Платные дороги стоят по-разному, от 100 до 500 рублей, смотря где ты, и смотря какая протяженность дороги. Вот. Еще мы... Обратно, кстати, я вам не буду снимать уже, как мы поедем. Может быть, мост только сниму, и все. Добавлю потом в последнее видео. Вот. Потом мы ехали и остановились воды попить, обмочиться. Была жара.
был ужас, покушать, перекусить. Далее мы ехали где-то около часа 4, может быть, даже 5. Просто нормально ехали по хорошей дороге, единственное, оплачивали ее. Потом мы уже приехали в кафе. Мы потом, знаете, ездили, искали долго очень кафе, потому что мы быстро проезжали, и очень трудно было смотреть, кафе это вообще или нет. По итогу мы нашли кафе, увидели, и папа сразу же остановился, там было довольно много людей. Мы туда зашли, покушали, я, по-моему, ела картошку какую-то вареную кругляшками с зеленью, и вроде сардельку, и лимонад. Но потом мы, когда после кафе, было уже где-то около 10 вечера, и мы уже начали в машине ложиться спать, а родители, папа там решил, что еще часика 3 мы сможем проехать, а потом уже остановимся часа на 3, на 2 поспать все, вот. И мы начали ехать, прошло где-то полчаса, и меня начало тошнить от лимонада. Это был просто ужас. Меня начало тошнить от лимонада. Вот, я чуть ли не блевала, я думала, я заблевану, держала пакет рядом, сосала конфетки, кушала. Вот, был ужас. Но потом у меня вроде бы прошло, и я даже на полчаса вырубилась, просто уснула из-за этой тошноты. Потом проснулась я вся сырая, родители, естественно, еще ехали. Потом я не спала до того момента, как мы не остановились. Мы нашли заправку Лукойл. Перед этим, еще перед тем, как мы поели в кафе, мы остановились на заправке Роснефть. Вот. Вот последнюю заправку мы остановились на заправке Лукойл. Но мы не заправляться остановились, а спать. Просто припарковали машину и так хотели вот часа на 3 лечь спать. Я сначала не спала, потом я вырубилась где-то тоже на час, проснулась и там дальше уже просто дремала, не спала, просто с закрытыми глазами, типа спала, но не спала. Вот. Ну и все, потом мы поехали, папа вообще у меня не спал, он вообще что-то уснуть не мог, что-то такое, вот. И мы поехали дальше. Дальше тоже был немножечко ужас, грубо говоря. Дальше, в принципе, нормально, ладно, не ужас, нормально было. Мы ехали... Сейчас буду вспоминать, ребят, подождите. Да, мы поехали. Ехали вроде бы более-менее нормально. Вот ехали утром. Прошло часа 4, наверное. И мы ехали, и нам нужно было остановиться на заправку. Мы уже на тот момент проехали Ростов-на-Дону. И, кстати, вот когда мы уже поели в кафе, мы поехали вот на Ростов-на-Дону. К сожалению, в сам город мы не попали, но он очень красиво светился издалека. Там видно было красивое колесо обозрения. Ростов-на-Дону просто прекрасный, как по мне, город, и я бы очень хотела там побывать. У нас, к сожалению, нет времени там побывать. И потом мы поехали уже как бы на Крым, то есть мы уже подъезжали к Крыму. Нет, дальше начался Краснодарский край. Вот. Станицы разные, и мы остановились на заправку Лукойл, последнюю перед Крымом заправились, поехали на Крымский мост. На Крымском мосту в пробке мы стояли минут 20, на досмотр вещей был минут 10, через сканер быстренько все посмотрели, дали билетик, нас пропустили, и на самом мосту мы уже только минут 5-6, наверное, в пробке стояли, а дальше все нормально, ехали хорошо, заехали, уже были в Крыму, Керчь. И так мы еще часа 2 после Крымского моста ехали и приехали вот в Азовский. Азовский находится около города Керчь, но чуть дальше. Вот. Сейчас скажу, в каких областях мы побывали. Во-первых, я живу в Нижегородской области, мы были в Нижегородской области, естественно. Потом мы были во Владимирской области, город Владимир, вот. Потом мы были в Рязанской области, в Тамбовской области, потом где мы...
Вообще ужас, ничего не помню. Так, после Тамбовской области мы были еще в какой-то области, я не помню. Вот были еще в какой-то области, потом мы были в Воронежской области, потом в Ростовской области, потом в Краснодарском крае, и из Краснодарского края мы уже приехали в Крым. Вот. Ну, в принципе, было все нормально. Вот так вот я вам все рассказала. Как мы ехали, как мы доехали. В принципе, все было нормально. Ну, вот единственное, из-за жары было вот плохо. Из-за жары только. Из-за того, что меня укачивало в машине. Так более-менее. Вот. Я уже дома, потому что забыла записать для вас прощание. Всем спасибо за просмотр этого видео и всем пока-пока.